будет хорошо видно. Да, тест-драйв такие. Вот так заводим Вот, фиксируем И на кнопочке. Вот тут кнопочка фиксируешь, зажал тормоз. Машина завелась. Ручник опустили. Включаем нужную передачу. К примеру, вот рай. Все. Вперед. Назад. Ну, я прям Все, машина поедет. Назад. Переключился. Назад. На себя газ. Вперед тормоз. Все. То есть руками управление да? А если у кого есть нога, ногами <laughs> на педали остались, можно продолжить. Еще есть вариант, у кого... А, так система на, на... А, педали на педали. А, да. на... на педали давит, да? Да. Mm -hmm. Вперед вот так давишь. Вот, он давит тормоз. А mm назад -hmm. давит газ. И вот сюда вот газ. А, то есть рукой газ, да? отпустил просто нейтральное положение, переключился и дальше. Установка вышла мне 40 тысяч гривен. Она да. очень простая, я уверен, что если начать ее производить здесь на Чехов станке, она намного дешевле обойдется. И вот для того, чтобы пацанам ставить ветеранам ее бесплатно, чтобы на благотворительной ну, основе. Давай. Что -то что -то что -то что машину мы не можем ветерану купить. Он взял уже себе, то, чтобы мы приехал, За 1,5 часа. Так воно на будь-яку ставиться, так? Тільки головне, щоб був автомат. А, автомат. Автомат, робот взяти. І поїхати. Клас. Є до чого тепер, чого бажати хлопцям, де? да? Да, да.